больше. Я найду себе нового жениха. Вот радость-то! Взять его! Взять деньги! Давайте! Я помогу вам! За ним! Прости меня. Ну да, я была не права. Но я наказана уж будет. Не уходи, или хочешь, возьми меня с собой, я буду вести себя очень хорошо, я Нет, обещаю. принцесса. Господа! Ну что же вы стоите? Попросите его, умоляйте! Все хорошо! Простите, господа, но я так занят. Кристиан, на улице холодно, идет снег. Я прикажу затопить все печи. Мы оденемся потеплее и уедем отсюда. Подождите, господин профессор, вот ваш плащ. Вот калоши, похлопайте за отца, чудовище. Как ты себя чувствуешь? Христиан Теодор, милый. Мне больно глотать. А я сделаю тебе компресс на ночь.